Премиальный уличный камин Италия 120. 120 он, потому что здесь в самом широком месте 1,20 сантиметров, а высота у него 1,30 м от земли. Во всех комплектациях, как здесь, так и в базовой, здесь идет конусообразное такое блюдце, чаша. В базовой версии здесь будет отверстие для того, чтобы ссыпалась зола, которая крышкой накрывается. Можно укомплектовать и при желании готовить на нем. Для этого берем подставку под решетку-гриль, берем решетку-гриль из пищевой нержавейки, можем добавить сюда также еще казан при желании и кольцо для того, чтобы расположить шампуры. Можем добавить набор совок и кочерга и закрыть все это дело водонепроницаемым чехлом. Премиальная линейка, уличный дровяной камин Италия 120.